В этом году Кронштадтский морской кадетский корпус празднует свое 20-летие. Первые выпускники уже стали настоящими боевыми капитанами, закаленными в штормах, дальних походах и морских учениях. Но начиналось у них все так же, как у этих мальчишек, которые сегодня проходят обряд посвящения в кадеты. Более старшие товарищи из года в год передают новобранцам морской компас, который на протяжении всего обучения будет показывать им дорогу к духовному свету. Наши дети становятся отроками, становятся мужчинами. И сегодня из их уст прозвучали обещания не просто мальчиков, а обещания кадетов. Преемственность традиций – залог и преемственности поколений. Эти десятилетние мальчишки наверняка знают, что первые выпускники, которые сейчас уже командуют целыми флотилиями, тоже когда-то получали свою первую ленточку на бескозырку. Это, конечно, придает им сил идти к своей мечте – стать боевыми моряками. Я приехал из Москвы. Просто когда я уже начал заканчивать 4 класс, я подумал, что, возможно, я хочу быть военным. Ну, я хочу быть военным. Это очень почетно. Но в юбилейный год даже традицию можно изменить. Вернее, сделать ее более значимой. Ведь за 2 десятилетия Кронштадтский морской кадетский корпус доказал, что им может гордиться весь Кронштадт. Мы впервые приняли присягу, обещание приняли здесь на якорной площади. Это весомо для нас, и мы с главой администрации Кронштадта решили, что это будет уже традиция. У этих ребят теперь долгий и непростой 7-летний путь к выпуску. За это время они станут настоящими мужчинами и, главное, научатся жить согласно девизу «Кадетским братством дорожить и с честью Родине служить». У командования корпуса, командования Военно-морского флота нет сомнений, что вы эту торжественную клятву, торжественное обещание сдержите. Теперь этот момент, когда ребята стали полноценными членами морской семьи и вступили в кадетское братство, врежется им в память на всю жизнь и станет одним из самых светлых воспоминаний на весь их длинный героический путь служения Родине. Плечом к плечу идут российские войска, и пусть военная дорога нелегка.